Всем привет, друзья! Новое видео на канале Профессия Созидатели. Снова мы на этом объекте, где обкладывали дом. Одноэтажный дом. Вот этот дом, который мы раньше обкладывали облицовочным кирпичом. Старый дом. И уже кровельщики здесь сняли крышу. И сейчас он без кровли. Завтра уже начнут ставить новую крышу. И потом мы приедем, сделаем фронтоны. Заказчик решил здесь сделать фронтоны, и будет второй этаж, так как решил расширить жилую площадь. И вот так сейчас выглядит дом с разобранной крышей. Приехали кровельщики, сегодня сняли крышу старую. И влил дождь. Как только сняли крышу, еле успели накрыть ребята. И теперь мы вернулись сюда и будем делать фронтоны. Уже кровельщики сделали каркас крыши и накрыли пленкой. А то лето дождливое, и постоянно лили дожди. И будет вот такие огромные фронтоны. Высота фронтона 4,5 метра от первого этажа. Уже мы поставили вот такие леса. И наверх успели натарили немного кирпича. Кирпич Терекс одинарный. Пока что Ромика нет, нашего подсобника, но секрет замешивания раствора нам он рассказал, поэтому мы знаем, как замешать хороший растворчик. Вот такой получился растворчик. Эластичный. Инструмент, который понадобится для работы. Немножко материала уже занесли наверх. Газосиликатные блоки и кирпич. Пока что удобно, можно работать отсюда, изнутри. Бригадир оттуда с улицы заводит угол. Фронтон выносится по уголку, кладем вот сюда уголок на угол и выносится на 40 сантиметров от угла. Заводим угол. Вот так выглядит по уголку вынесен. Зачалили шнурку, вбил сюда в доску через чужую и вот здесь вставил гвоздик. И ребята уже погнали ряд, гонят первый ряд.
Я пока перешел сюда, на леса. Отсюда удобнее заводить угол. А класть ряды уже удобно с крыши. Раствор подаем над дверным проемом, чтобы не испачкать стену, накрыли целлофаном и подаем по веревочке. Лили дожди, и здесь в отверстиях натекла вода. Но мы пока кладем ту сторону. На этой стороне за пару дней эта вода высохнет, испарится. Уже проложили 5 рядов и расшили. Завели вот еще уголочек. Сейчас сразу разошьем и дальше погоним кладку. Все четко, все в уровне. Ну и вот смотрите, получаются вот такие гладкие швы, расшитые. Расстояние вот от края туда вглубь идет не больше полсантиметра. Шов получается не очень глубокий.
высота газосиликатных блоков 20 сантиметров. И вот здесь от пола до вот этого подвеса идет 61,5 сантиметр. Первый ряд будет на раствор, остальные на клей. То есть вот здесь, где место, где подходит под блок, выпустили подвесы металлические. Будет связывать облицовочную стену газосиликатными блоками. И уже вот столько проложили по пояс. И ребята вышли с той стороны, удобнее расшивать с лесов, потому что всю кладку видно. И чтобы сделать красиво, оттуда расшивают. Ну вот, до обеда каждый по 100 кирпичиков сложил, где-то по 2,5 квадрата. Не так уж и много, ну и немало, потому что здесь в такой ситуации особо и не разгонишься, так как на одной стенке мы стоим вчетвером, двое заводят, двое гоняют, там, когда четвером гоняем. Вот. Ну, еще вот после обеда есть время, поднимем там сколько-то еще облицовки и будем потом класть основную стену из газосиликатного блока. Ну и временами нам придется еще подтаскивать сюда материал. Пока вот ромика нет, пока вместо ромика другой подсобник. А это вот была пристройка. И потом еще пристроили из газосиликатного блока. И расширилась вот эта пристройка, еще расширилась площадь. И вот здесь идет пристройка из газосиликатного блока. А вот эта старая пристройка будет ломаться. Это из ливенского двойного кирпича. Поэтому из-за того, что будет второй этаж, вот заказчик и решил обложить дом, который был из красного кирпича, решил обложить облицовочным кирпичом. Вот такой получается дом. Видео, как мы обкладывали дом, я уже выкладывал. Кому интересно, оставлю там ссылочку в описании. Переходите, смотрите. Опа! Залезли сюда на леса, расшиваем стену. Так как оттуда расшивать не очень удобно. Уже стеночка вот так поднимается выше и выше. Разметили вон там окно, уже открыли окошко. Ой, Ласка, я помню все до мелочей. Твои кудряшки от железных бегудей. Я помню, как целовали сумки. Когда расшили кладку, прометаем вот таким веничком, кисточкой. И сметаются разные крошки, шарушки, и швы становятся гладкими, чистыми. И у Терекса, вот смотрите, вот такая проблема. Вот так отщелкиваются на кирпичах вот такие пятна. Это вот характерное для этого кирпича. Вот тоже, видите, пятна. То есть потом попадает влага или что, и отщелкивается, вот кусочек от кирпича отлетает. Вот она еще. На каждом кирпиче практически есть такое. Вот такой минус этого кирпича. Начали класть основную стену из газосиликатного блока. Тут прямо на первом ряду перевязали облицовку со стеной. Потом вот здесь будет перевязываться. И блок идет
не до конца, здесь будет нежилая часть, а до сюда, до вот этой доски. Вот будет тут идти стена, потом зашиваться с той стороны досками. Здесь будет вставляться утеплитель между доской и будет стена. Поэтому стену из газосиликатного блока делаем до вот этой стены и перевязываем с облицовкой. Тут вот была доска, обпилили газосиликатный блок. Там еще вот ребята пилят тоже. Некоторые доски вот заходят. Вот сюда потом сейчас кусочек я вставлю на раствор. И следующие ряды, первый ряд сейчас выровняем на раствор. И дальше погоним уже на клей. Кладка будет идти под клей. Первый ряд проходим, выравниваем и так в плоскости, и так, чтобы было все в плоскости. Потому что когда погоним уже ряды под клей, чтобы блоки, чтобы ряды не прыгали. Там стоит бригадир, темный такой, темное пятно, это у него такой загар. У всех каменщиков такой вот загар. И на юга не надо ехать. Проложили 4 ряда блоков. И будем уже дальше класть с вот этих блоков облицовку, уже сколько достанем. Будем также выпускать вот еще ряд, и перевязка будет с блоками, подходит. Блоки ровненькие, ряд идет все ровненько. Вот здесь, где блоки не закладывались, где основная стена не идет, положили вот так на сухую и досочки, чтобы можно было отсюда заводить стену. И сегодня уже вышел ромик, так что теперь дела у нас попрут намного быстрее.
половина фронтона сделали. И дальше начинается самое интересное. Теперь нам предстоит вести кладку уже оттуда, снаружи, с наружных лесов. Сначала подготовимся, затарим кирпич, газосиликатный блок и начнем уже класть снаружи. Нарастили леса и натарили туда вот наверх кирпичика. Вот такая уже высота получается. Лесов не маленькая. И потом еще придется раз их наращивать, то есть еще выше, чтобы достать до самого конька. На леса нагружать сильно много не стали, так как леса такие слабенькие, на них много не нагрузишь. Нагрузили вот сюда на стену из газосиликатных блоков. И внутрь, если что, подадим через оконный проем сюда. Такие небольшие тут неудобства. Вот стою на краю, и немножко надо тянуться к углу, чтобы достать до угла. Чувствуется определенная усталость. Подача материала наверх отнимает очень много сил, так как на такую высоту подать, и потом еще нужно сложить этот кирпич. Начали уже делать окошко, и за 4 ряда до перекрытия окна вот этот каждый кирпичик выступает на полсантиметра. Перекрывается потом окошко металлическим уголком. Уголок покрасили. И потом сверху пойдет вот так кирпич на ребро по уголку. Чем выше мы поднимаемся, тем короче становится стена из-за фронтона, так как идет здесь уклон. И когда подняли леса, в стену остались класть 3 человека, а Сашка ушел на подсобку. Носит нам тут раствор и подает кирпич. И один подсобник внизу насыпает раствор
подает, отцепляет раствор, Сашка подает на второй этаж и передает нам. А еще выше, уже под самым верхом, когда будем тут докладывать, останется 2 человека. Проходим сейчас окошко. Сначала сделали раскладку на сухую. Разложили вот все кирпичи. И теперь уже кладем на раствор по раскладке. А Саня там пилит кирпичик. Это потом срежется. Расшивать, когда будешь потом его. Я еще второй положу и это. Вот так приходится работать. Пыль летит через окно прямо на нас. Жара, охренеть, ё-моё. И жара больше 30 градусов. И передают еще больше, до 36 градусов. Мы как раз на солнышке. И теперь, чтобы выровнять ряд, вот под шнур, под общий ряд, нужно пройти вот такие пластиночки. Пришло время наращивать леса. Самое сложное — подать доски сюда, на эту высоту. Привязываем леса к элементам кровли, чтобы меньше качались и чтобы не улететь нам. Вот здесь внизу привязывали мы веревкой. И повыше теперь привязали. Там нету нигде веревок. Не ходил, не смотрел под навесом. Высота фронтона 4,5 метра. Плюс первый этаж 3 метра. 7,5 метра до конька от земли. Вот такая тут высота. Ну и естественно леса на такой высоте вот качаются, когда мы ходим. Нужно очень хорошо привязаться. Вот тут идет напуск крыши. И будет оставляться 40 сантиметров. Еще вот так они потом отпилятся, все ровно. И будет кровля вот закрывать эту стенку. Конечно, боковой дождь по низам уже будет попадать на стену, если сильный ветер и боковой дождь. Нам нужно затянуть доски 50-ка. Опустили там веревку с той стороны, вот они внизу, снизу надо нам подать, и с этой стороны опустим веревку и будем через вот эту стойку вот тянуть их. Попробуем поднимем с помощью веревок. Егор спустился сюда на ярус ниже. Сейчас он немножко подтянет, потом я перехвачу. И начинаем подъем доски. Тянем с двух сторон веревку равномерно. Опа. Подняли доску одну. Чтобы нам комфортно стоять, нужно 4 доски сюда подавать.
Таким образом поднимается доска наверх с помощью веревок. Почти достаем до верха. Подняли леса выше и теперь заготавливаем кирпич на леса. Кирпич мы заранее подали внутрь, в дом, чтобы удобно было уже подавать через окно. Так как такая большая высота, уже с самого низа очень сложно подать наверх. Ромка подмолаживает растворчик, прежде чем насыпать, так как жара стоит, раствор садится быстро. Закончили облицовочную кладку на первом фронтоне. Вот так она выглядит изнутри. Вверху там остались сопли, раствор висит. Но там и не важно, пусть он остается. И уже настроили леса. Будем докладывать стену из газосиликатного блока. Стена будет идти не до самого верха, не до конька из газосиликатного блока, а под вот эту поперечную доску, под верх доски. И все, и дальше кладка заканчивается. А вот такие фронтоны получились с улицы. Очень высокая стена. И чтобы класть такую стену, нужно обязательно залить хороший фундамент сначала. Так как вес уже такой приличный, это вот фундамент здесь был залит под облицовку, а газосиликатный блок идет по старой кладке. Подали блоки наверх, и на улице жара. Сегодня передали до 34 градусов в тени. Затарили уже весь материал и кладем, начинаем класть теперь второй фронтон. Подали кирпич наверх, вот так его сложили, и вот здесь газосиликатный блок разнесли по всей площади. Так как в одно место складывать нельзя, чтобы не сломать доски, распределили вес по всей крыше.
теперь веселее, пошли! И на крышу! Давай, поехали! Это было выступление нашего нового подсобника Игоря, который временно с нами сейчас на этом объекте. Заказчик его взял, чтобы он нам помогал. Этот фронтон то же самое выносится по уголку на 40 сантиметров. Такой идет карниз крыши, навес. И поэтому вот приходится по уголку вот так навешивать. И здесь идут запильчики. Запильчики желательно делать не больше 3 сантиметров, так как тут еще подошьется доска 25-ка и будет стартовый уголок только. Закончили класть второй фронтон. И вот получилось с этой стороны первый фронтон и одно окошко побольше посередине. Окна уже были готовые, вот лежат. Размеры делали уже под эти окна. И вот второй фронтон. Здесь идет 2 небольших окошка поменьше. Доложили облицовка и стеночка из газосиликатного блока. Вот что получилось. По окну сделали четвертя с боков. Такие тут небольшие идут четверти и сверху. Окна перекрывали уголками и по основной стене, и по облицовочной. И уже разобрали вот леса, стояли здесь. Тут сделали подоконник, все стяжечку, леса убрали, разобрали. Мусор отсюда поубрали с крыши свой. Ну, остались тут небольшие вот такие кусочки. Еще предстоит много дел здесь заказчику. И вставить окна нужно. Ну, уже покроет металлом крышу. Полы нужно будет сделать. Крышу все утеплить. Сделать вот эти стены. Тоже утеплить. И будут здесь, то был один этаж, а теперь будет 2 этажа. И добавится несколько комнат. Такая вот немаленькая будет площадь. Застелятся здесь полы. Сделается все. Лестницу еще нужно будет делать. Лестница, наверное, будет, скорее всего, где-то вот в этом районе, я думаю. Тут была вот старая такая пристройка, небольшая. Вот она. Внизу видна пристройка. Здесь уже мы сделали здесь проход, чтобы залазить наверх по лестнице. И вот здесь
тоже расширяется вот эта площадь, пристройку будут ломать, расширится и на первом этаже, и на втором этаже. Сегодня как раз привезли металл на крышу, выгрузили, так что завтра уже выходят кровельщики и буду доделывать крышу. Всего ушло на второй этаж на 2 фронтона около 3000 облицовочного кирпича, кирпич одинарный, и 11,5 кубов газосиликатного блока. И вот здесь несколько поддонов осталось. Заказчик будет делать потом еще забор. И вот сразу заказал на забор. Грузим инструмент по машинам. Вот так у нас битком машины с инструментами. Возле каждой машины свой инструмент. Собрали инструмент и едем на другой объект. А кому понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока! И в итоге получился вот такой домик, 2 этажа. Был 1 этаж, стало теперь 2 этажа.